Так, всем привет! Сегодня я вам покажу пару трюков, точнее один зипа. Ну, одним словом, для начинающих. Что нам для этого надо? Естественно, зажигалка зипа. Рабочая. Ну, и наши умелые ручки. Нахуй. Итак. Возьмем зажигалку зипа. И делаем следующее. Берем вот так вот. Вот. Большой палец на нижнюю часть. На нижнюю часть. Указательный и фак вот сюда, на верхнюю часть, и делаем такое движение. Прижимаем очень сильно вот этими всеми пальцами зажигалку, и потом вот так вот соскальзываем пальцы, чтобы они соскальзывали. Вот так вот. И зажигалка открывается сама собой. Вот еще раз покажу вам. Вот так вот. Само откроется. Вот. Берем и... Вот. Ну, раз у вас первый раз не будет получаться. А вот следующий раз будет. Надо, главное, сильно прижать и резко дернуть. Чтобы было все эффектно. Сама откроется. И еще раз. Делаем как щелчок. Всем спасибо. До свидания.